Стучит, гремит, на пороге стоит. Давай посмотрим. Ставь лайк для энергообмена, а для полного просмотра пиши в WhatsApp в шапке профиля. Итак, стучит. Стучит женщина со своей агрессией, со своей обидой. Какая-то женщина, обозленная на вас. Она идет к вам с какой-то неприязнью от какого-то мужчины. С мужчиной, возможно, произошла какая-то ссора уже. Из-за этой ссоры у вас идет отдаление и тоска друг по другу. Из-за этой ссоры этот мужчина как-то становится холодным и отдаленным от вас. Что на пороге стоит? Так, на пороге стоит исполнение желания. Вы становитесь сильнее. Ваше разрушение даст вам какое-то обновление, даст трансформацию, где вы станете сильнее и станете увереннее в себе. На пороге ваши завистники стоят, двуличные люди вас окружают, которые которые в глаза, точнее, могут относиться к вам хорошо, а поза глаза иметь какую-то неприязнь, зависть. От таких людей нужно избавиться, они как будто окружают вас.